там поясок, его можно, наверное, подвинуть по А что, он раньше приедет? Вы что, продеваетесь? Мы пойдем сейчас поздравим, потом я старый костюм одену. Сфотографироваться жена. Ее надо приколоть. Ну, сейчас я тоже не буду. Ой, вообще с него Я веселый. Я веселый Дед Мороз. Над землей кружится, заметает. Люся, давай поможем. Дорожки в подъезде, сердце бьется, в груди словно птица и уносит меня, как песня из детства. Новый год засиял за горами с первых елок, побежали минутки, суета завладела умами в переходах метро и набитых маршрутках. Новый год. Так почему подожди? Надо быстрее это, Что потеряли? Тому, кто полюбит Дед Морозы, это мы сами. Новый год непременно наступит. Дед Мороз запряжет свои сани, счастье будет тому, кто полюбит Дед Морозы, это мы сами. Новый год подождет и настанет, раздадутся удары курантов всей вокруг. Загадают желания и за окном зажгутся гирлянды оливье. А что там прямо? Давай. Здравствуйте, наши дорогие зрители. С вами Валентина и канал Таски. О, ты уже русскую печь затопила. Ты рассказывай, давай. Здравствуйте, наши дорогие зрители. Вот смотри, какой большой шар, пап. На елочку направь и рассказывай вот так, чтобы елочку видно было и тебя. Здравствуйте, наши дорогие зрители. С вами Валентина и канал Таски. Газовым подносочек. Сегодня у нас какое декабря? 28-е. И какое еще? 28 сегодня, декабря, ну. И еще Сегодня какое? 28 декабря, так и говори. Так и говори. Сегодня 28 декабря. А еще какое? До Нового года осталось 3 дня. Папа, до Нового года осталось 3 дня. И что ты сегодня? Тебе сегодня говорили про что? Я жду Ты сюрприза. ждешь. Я жду сюрприза. Один сюрприз уже у меня есть. Это елочка бабушка поставила. Ты можешь говорить? Один сюрприз у бабушки уже есть. У тебя. У меня уже есть. Вон та елочка. Видите, Вон за та мной ёлочка. расположена. Да? Какая красивая, которую мы украсили сегодня с бабушкой. Ага. Ты у нас И еще- дома? А еще что? Еще какой-то сюрприз, да, ждешь? Да, еще какой-то сюрприз жду. На, возьми, пожалуйста. Все? Все. 0. Туда. Меня не прячьте нос. Добрый я сегодня. Папа, Кто там? Кто там стучится? ку-ку. Вот. Дед Мороз приедет. Кто там? Кто же там? Дед Мороз приехал. Ой, там кто-то пришел. Там Дед Мороз пришли. Как Дед Мороз? Вот, смотри. Так они что тебе с подарками, что ли, пришли? Ой, это что такое? И вот тебе сколько подарков. Какая прелесть. Смотри, сколько игрушек. Пойду-ка я заберу, наверное, а? И Да. принесу. Гость ваш новогодний. От меня не прячьте нос. Добрый я сегодня.
Поздравляем наших дорогих ветеранов. Дарим скромные подарочки. Живите здоровыми и счастливыми. До следующего года. Ой, с наступающим вас! Спасибо, спасибо. Наступай. Ой, подарки. Пойду отнесу внученьке. Стишок нам начала рассказывать. Она стишок. Ты пообщайся с Дедом Морозом. Ну-ка расскажи громко стишок. Громко-громко. Громко рассказывай, он будет слушать. На деревьях снег лежал, по тропинке волк бежал. Вдруг под деревьев в чаще темной он увидел свет огромный. Неужели это шутки косолапые шутки? Нет, мишка в пилоге спит, даже слышно, как сопит. Может, это свет лосины? Нет, лосин под рябиной. Кто же это, интересно? Ночью здесь оставил след. Может, белочке известно, может, зайка даст ответ. Тут снежинки полетели, словно стайки зимних звезд. И к зверятам из-за ели вышел Дедушка Мороз. Волчий валенок огромный, свет оставил в чаще темной. Мышка вылезла с норки, прибежал лисенок с горки, закружился хоровод. Здравствуй, праздник, Новый год! Ах, молодец. Похлопаем. До свидания! Вот тебе. Вот тебе. Еще глазки принес. Ох ты, какие прелесть. Краски, а еще... ботинки тебе Дед Мороз сказал, лыжи по почте пришлет. Ты слышишь? Слышишь? Слышу. Ну вот, как здорово. Что еще тебе тут? Кисточек Кисточек. сколько. И вот Раскрас. еще и А календарь. календарь мне подарили. Я вышла, и он мне подарил вот такого быка. Разреши. Красивого быка подарили вот. Держи, посмотри. Какой бык. Вот. Очень красивый бык. А кисточек у тебя сколько теперь? О, и альбом, и все, и краски. Ну, теперь ты будешь красить много. Ты такой смешной бык. Расскажи, как тебе впечатление от Деда Мороза? Хороший. Хорош. Ты не ожидала, что Дедушка Мороз к тебе придет? Ожидала. Ожидал? Ну, почему ты ожидала, что будет Дедушка Мороз? Ну, Так, ну, не так было весело. нет. Весело? Ну, ты рада подарку, Людушка. Ладно. Правда? Тут повторение. Где повторение? Вот. Чего? Вот тут уже повторение. Вот это и вот это? Или что? Только это специально повторение такое. Вот здесь все цвета же, видишь, какими цветами. И ты должна вот это покрасить в эти же цвета, что здесь подобрать. А чё? Смотри, Вот. какой Мишутка у тебя красивый. Вижу уже. Ой, какой хорошенький. Ой, ой. Понравился, Люш? Да. На, снимай своего мишку. Ну, теперь ты рассказывай, какие тебе Да, подарили. теперь рассказывай, что тебе подарили. Показывай. Подарки. И кто подарил? Дед Мороз. Стоит. И Снегурочка. Снегурочка подарил. Вместе Вот они пришли. раскраска. Дальше. Показывай Показывай дальше. все подарки. Все подарки, что были. Вот. Вот конфеты. И И ботинки вот Ну, ты рассказывай. ботинки для лыж. для лыж. И вот блокнот, чтобы рисовать. Альбом для рисовать. И Альбом. краски. И краски. Спасибо Деду Морозу, да? Спасибо. За такие подарочки. Отходи немножко. Дедушка Мороз, если рядом с нами ты, значит все сбылось. Чуть голубой огонек и веселые танцы. Новый год непременно наступит. Дед Мороз запряжет свои сани. Счастье будет тому, кто полюбит. Дед Морозы, это мы сами. Новый год непременно наступит. Дед Мороз запряжет свои сани. Счастье будет
будет. Тому, кто полюбит Дед Морозы, это мы сами. Ох, дед устал. Притомился. А веселый Дед Мороз, гость ваш новогодний, от меня не прячь его, добрый я сегодня. До свидания, через год приедет. Дед Мороз подарочки принес, детишка. А где вы игрушки брали, девочки, расскажите? Из дома притаскивали. Были мы их уже Громче. натаскивали. То есть все игрушки Все игрушки домашние. Да, из дома. Из дома, да, собрали, чтобы деток... Наш совет ветеранов да, это же у нас акция. придумал акцию. Дед Мороз стучится в дом. Вот такие вот у нас снегурочки замечательные. Ой, ну красота! Тому, кто полюбит Дед Морозы, это мы сами. Дед Морозы, это мы сами. Дед Морозы.